Социальный контракт стал популярной мерой поддержки для жителей Коми. В этом году помощь получили уже 2500 малоимущих семей. Об этом рассказал заместитель руководителя Минсоцтруда Коми Александр Хохлов в ходе прямой линии на телеканале «Юрган». Заключить соцконтракт можно по 4 направлениям: поиск работы, открытие собственного дела, личного подсобного хозяйства и помощь в сложной жизненной ситуации. Всего же в республике более 80 различных социальных выплат. Меры поддержки не сокращаются, а наоборот, каждый год вводятся новые. Пособия при этом индексируются. К примеру, с этого года для жителей из труднодоступных населенных пунктов введено возмещение расходов на проезд к месту постоянного медицинского наблюдения. Причем не только на общественном транспорте, но и на автомобиле. Если до этого года только в отдельных районах можно было получить различные меры компенсации, то с этого года, благодаря решению главы республики Владимира Викторовича Уйбы, любые труднодоступные местности в почти всех районах республики, где они есть, человек может получить компенсацию стоимости проезда по наблюдению, по диспансеру наблюдения. Допустим, в онкодиспансер или в кардиологический диспансер он сможет поехать, наняв машину, а мы расчетным путем рассчитаем, сколько стоит километраж, и компенсируем ему эту сумму. И сделаем это 2 раза в год. Александр Хохлов ответил на вопросы жителей Коми, в том числе об универсальном пособии, которое будет введено с Нового года. Оно объединит 7 федеральных пособий и выплат. Для беременных, по уходу за ребенком, выплаты на детей до 17 лет. Установлен и единый критерий для получения универсального пособия. Главное, так называемый, как мы говорим, проходить по доходам. То есть, если доходы в семье ниже прожиточного минимума, вы уже имеете право на это пособие претендовать. Кроме того, есть так называемый имущественный ценз. Ну, на практике это очень просто. У вас не должно быть множество квартир недвижимого имущества, множество нескольких машин, или не должно быть доходов по вкладам, которые превышают прожиточный минимум. Для семей, где 1-2 ребенка, это должна быть 1 квартира, 1 машина. Для многодетных семей есть послабление, можно иметь 2 жилых помещения или 2 транспортных средства. Уже назначенные выплаты будут предоставляться по старым правилам до окончания срока назначения. А на детей, рожденных с 1 января 2023 года, сразу будут назначаться универсальные пособия. Заявление можно будет оформить на портале госуслуг в многофункциональном центре или пенсионном фонде.